Добрый день, друзья! Сегодня 14 декабря 2015 года, и я сделал вылазку на Волгу в поисках налима. Налима планировал ловить на донки и на стук. Что из этого получилось, вы сейчас увидите. Начнем ловлю живца для выставления донок. Вот такой вот окунишка берет. Отличный живцовый размер. Окушок немного крупнее размера, чем нам нужен. Ну, естественно, таблетку ставим. Это само то. Отлично живет. Поклевка следует практически сразу же. Окунишка берет. Вот такой вот малыш. Совсем нано окунь. Но для живца вполне сойдет. Предлагаю на этом окуньке закончить ловлю живца. Окуня у нас достаточно, даже больше, чем нужно. Пойдем выставлять донки. Ну что, друзья, мы на русловой Волге. Живца мы наловили. Идем выставлять донки. Донки будем выставлять в среднем на глубинах 6-10 метров. Часть донок будем насаживать живцом, которого только что наловили, а часть донок будет насажена, на часть донок будет насажена тюлька. Посмотрим, что предпочтет налим, ну на то и сделаем акцент. Давайте пойдем выставлять.
9 метров. Отлично. Джифта на налима я предпочитаю цеплять дорогу. Вот в таком вот. Я сегодня взял основы от Джиглит. Они будут прикрывать лунки. Все, донка установлена. Осталось дело за малым. Ставим вот такую вешку. Даже если снег будет сильный и будет задувать, мы всегда сможем найти нашу доночку. Пойдем выставлять следующее. Глубина установлена. А эту донку будем устанавливать на тюльку. Тюлька на данный момент является, наверное, основным объектом охоты волжских хищников и достаточно любима как судаком, окунем, так и налимом. Вот эта вот небольшая каспийская рыбка узкими. Чтобы она могла играть на течение. Очередная донка установлена. Ну что, друзья, выставили десяток донок, отметили их установку палочками. Будем ждать налима. Скоро ночь. Посмотрим, что она нам принесет. Кроме донок, мы будем пробовать ловить налима на стук. Так называемая стуколка. Суть этой снасти достаточно проста. Мощный удильник, крепкая леска, порядка диаметром 0,3-0,35 мм. Большой груз. Кто-то использует тяжелые мормышки, кто-то джиг-головки. Можно использовать большие пилькеры тяжелые.
Я использую обычно груз-чебурашку с офсетным крючком, крупным. В качестве подсадки используют многие червей, креветку. Я же стараюсь ловить на что-то более естественное для налима. Это либо нарезка из снулого живца, либо тюлька, которую он точно так же успешно ест. Техника ловли достаточно проста. Приманка опускается на дно. У нас порядка 10 метров под нами. 9-10 метров. Вот. Дно найдено. И вот такими вот плавными движениями мы стучим по дну. Груз немножко сносит нашу насадочку. Нужно подтравить лески и продолжать. Техника ловли достаточно проста, но очень интересно и динамично. Попробуем, посмотрим, что нам это принесет сегодня. Самое главное не делать резких подбросов и махов. Все движения плавные. И нет нужды поднимать очень высоко от дна. То есть 15-20 сантиметров вполне достаточно. Нет, я твоим ходом. Приехали друзья в город Звенигово. Ну, сейчас попробуем вместе с ними что-то здесь поймать. Да, она же не мерзнет с этими крышками. Тут и так тепло. Даже в морозы вот я крышки ставлю. Тюльканы. Здесь 2 штуки насадил, просто они мелкие какие-то, мне показались. Тут уже мельче, да? Угу. Ну мельче. Тут все, Дим, там нету. Ну течка, конечно, тут вообще, да? Сильнейшая. Леску рубает. А? Сейчас она еще без этого. Сетку дает, она что, здесь начала спадать. Да. Потом в 3-4 утра. Опять. Так, что там у нас? Рыба. Рыба-кит.
Я особо не доверяю ему, блядь. Опа! Какой красавец! Нормально. Вот она, пресноводная треска, ради которой мы сюда ехали. Ну что, Дим, красота? Отлично, налимчик. Хороший. Первый наш налим. Здорово. Вообще великолепно. А на что он, Дим, взял? Там не видно? На тюлечку взял. На тюльку? На тюльку, да. Ничего себе. Да, на тюльку. Ну сейчас перенасадим. Здорово. Такой приятный, да, размерчик? Удивительная рыбка. Изумительная. Ночная. Ночной хищник. Ночной хищник, да. Ты тоже хочешь с нами? Нет. Там всего 2 места. Если тебе только в эту... Бля. А вы что держаться-то? За тебя? А? Ты главное не пыжи. Ну что, погнали. Диман, прощай. Вау! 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 Стопэ, стопэ! Стоп, стоп, стоп. Давай посмотрим, что они поймали. О! Ну как? Это пока ничего. Тишина? Ага, у вас как? Тоже пока тишина? Да? А ребята-то что, поймали? Нет, тоже. Ясно. Они уехали, тоже нет и ничего. Вечера не было. Ну вот, ты же видел, мы одного поймали, и все, после этого больше не было ничего. Ясно, ну удачи! Куда поехал-то, мужик? У меня-то здесь конечная. Да. Это, конечно, что-то. Конечно, что могу сказать, Дим, на нем идти через Волгу гораздо быстрее, чем пешком. Это однозначно. Да, здорово. Блин, скорость такая. Я тебе говорю, я думал, у меня шапка отлетит. Да, нормально. Нормально, я сотку на нем разгонялся. Здорово. Фух. Леса не хватает. Пошли вот где налим попался. Ага. Полазим. Давай, давай, положим. Ну ладно, давайте. Давай, Тань. Сань. Счастливо. Ладно. Давай аккуратней. Ладно, давай, да. Не лихач. Наверное, не буду рисковать. Конечно, не рискуй. Ну что, день второй. Поехали проверять донки. Вот на таком чуде техники. Сметяем. Прямо отсюда что садимся-то? А? Жесть. Ну в бой.
Ого. Ну что, добрались, слава богу, до места ловли. Идем проверять выставленные донки. Откуда начнем? По порядку, отсюда вот, по кругу. Да. Они вот у меня выставлены по колышкам. Ага. Это, думаешь, стоят еще? Стоят. Так. А, вот он. Тын-тын-тын-тын-тын-тын. Полностью вытащу, чтобы проверить, вдруг там живца-то нет. Такой уже дохловатый окунек, так что поставим на тюльку, наверное. Да? Кстати, взял бутыль, как хотел, блин. Свежее бутыль. Да ладно. Налим же, какая ему разница? Ну да. А сколько что, блин, там шарахается? В заливе, там воды-то нет у нас. Но я почему-то вот вчера думал, что, конечно, больше будет надежды на живца, чем на тюльку. Да. А вчера вот две пак. Читал, рыбы смысл тоже. На окунь ставить, типа, не было. Там, ну, канал там, штук 40 стали. Вообще течки нет Вот это. практически. Пару штук 3-4 попадалось. Сами толкать. Писали статью, потому что они не выставляли. 40 штук поставили. 20 штук сантиметров 40 глубина. Ага. 20 сколько получается? 3-4 метра. Ну, залив полный. И все на мельке, да? Сантиметров на тюльку. Все попали, все 20 штук. А на глубине не было. Тын-тын-тын-тын. Хорошо, конечно, погода вообще сегодня, да? Одно удовольствие. А? Мало налил, мало. В том году мало было. Да что вот, господи. Зацепляется за кромку льда. Сидит. О, видал, какая разница? Течка была, носила сейчас. Первая поклевка на червя. Это здорово. Это значит, есть шанс, что сейчас будет еще? То есть на этой же лунке как бы стоит задержаться. Считай, только опустил и сразу же, да? Ну, если он есть, там минут 10-15 максимум. То есть особо нет смысла задерживаться. Редко когда звездов.
После того, как наловил живца, выставил донки. Донки выставил как на окуня, которого поймал, так и на тюльку. 50 на 50. То есть 5 донок было на окунька, 5 донок на тюльку. После выставил порядка 4 часов вечера. Пару раз проверил, поклевок не было. В это время ловил на стук. Приехали приятели, и вместе с ними в первом же обходе донок мы поймали долгожданного староновогоднего налима. Налимчик вполне хорошего размера, то есть порядка килограмма. Проверяя, ловили, продолжили ловить до 11 часов вечера. Поклевок не было ни на стук, ни на донки. Донки решил оставить до утра. Утром еще раз их проверил. Насадки как были, так и остались нетронутыми. Попробовали с товарищем постучать. На стук также ничего не было. Но самое главное, что мы все же попробовали его поймать, добились результата. Пусть он не огромен, но налима мы все-таки поймали. И за вчерашний вечер и за сегодняшний день встретил, наверное, около десятка рыболовов, которые тоже пытались поймать налима. И как я понял, вот наш налим, он был единственный за вчерашний вечер, то есть из всех, кто вообще, то есть, пробовал его ловить. Не было у других ни на донки, ни на стук. Вот. Налим просто был, можно сказать, совсем не активен. Малоактивен тут не подходит, совсем не активен. Будем ждать, возможно, в ближайшие пару недель налим вновь, то есть не вновь, а начнет усиленно питаться. Ну и я постараюсь приехать и попробовать поймать его в количестве. С вами, как всегда, был Александр Тупицын. До новых встреч на водоемах.